Я видел информацию о том, что Батьковщина намерена обращаться в суд для того, для того, чтобы у регулирующих инспекций забрать права устанавливать тарифы. Вы могли бы пояснить, почему? И не забрать. вот те это тарифы, не этим, которые... Не, не совсем правильно дали информацию. Дело в том, что когда президент издал указ о создании новой комиссии, объединив комиссию по НКРЕ и комиссию, которая должна была контролировать монополию по коммунальным услугам и, и подаче тепла и водопостачания, я сразу собрала комитет, это еще была та Верховная Рада, собрала экспертов, антимонопольный комиссию. Ведь это все подтвердили эксперты, что указ незаконный. Президент нарушил сто шестую статью Конституции. Я сразу президенту написала о том, что, господин президент, те юристы, которые это сделали, сделали ну, достаточно некорректно, и нужно немедленно исправить указ, потому что нельзя, ликвидировав две, две комиссии, которые контролируют монополистов, ликвидировав, создать новую, у вас нет таких полномочий, потому что мало того, что нет полномочий, эти две отрегулированы законом, а эта одна нигде в законах не упоминается. То есть, с момента сделали, я думаю, что юристы просто не показали президенту боясь, ну что будут уволены. Но по сей момент эта комиссия, как вы знаете, на прошлой неделе Верховная Рада не проголосовала этот законопроект, она незаконна. Значит, само ее создание и ее существование незаконно. Подождите, я а уже тарифы не говорю... в таком случае? Насколько а, они я, законны? Я же поэтому и говорю, что они дальше утверждают тарифы. Мало того, что выполняющий обовески господин Вовк, а, можете представить за всю историю не создания этого органа, человек, который исполняет обязанности руководителя, а знаете, почему исполняет обязанности? Он не имеет права быть членом комиссии, потому что там специально в законе выписаны такие квалификационные требования к членам комиссии, что нужно работать в энергетике, нужно быть иметь опыт работы и так далее. То есть он не имеет права голоса. А вот теперь по структуре тарифов, которые второй из. Да, будет. вот самый главный вопрос. Знаете, как а, людей, может быть, не очень там интересуют все-таки какие-то кадровые перестановки, им важнее, нет, а насколько на, законные, на, на оправданные самом, и честные на, те тарифы, по которым на самом заставляют деле, сейчас платить. На самом деле, все-таки решают кадры. Если приходят порядочные люди с желанием служить отечеству, то они, наверное, несут какую-то ответственность. То, что мы имеем структуру, которую мы достали информацию по формированию тарифов, это, знаете, мальчики поковырялись в носу и написывали какие-то цифры. Как, например, первое, это которые положили стоимость ну, компенсации затрат нафтогаза. Тогда извините, пожалуйста, мы с вами имеем право спросить. Ребята, а вы урезали их там, э, там 40 млн на на элитные автомобили и так За час моей работы, а я попрацював чуть-чуть менше року головою Державної фінансової інспекції, ми провели десь більш 4 4000 контрольних заходів. І дійсно, ми виявили збитки 7 мільярдів 600 мільйонів. 7 мільярдів 600 мільйонів гривень. 600... 600... Да, Просто двоє да, зафіксував ш... да, огромна да. сума, чудовищна. Так, да, вона велика, але я хочу наголосити на тому, що вона Два рази більше ніж при уряді Януковича Азарова. Если взять роботу нашого операційного аудиту. То запрошуй рік нашими э, працівниками аудиторами попереджено 5,2 мільярда гривень, з яких 4,6 мільярда це НАК НАХТАГАЗ України. От от вам і тарифи, тарифи. і повершення, і підвищення тарифів. Чекайте, тобто, ви хочете сказати, я правильно вас зрозумів? Що якщо б не, не ті, ті гроші, які, які украли, то просто можна було б і тарифи не підвищувати. Вони б прийшли в бюджет, і Люди б не платили. Не тільки тарифи вишення. не а навіть і зменшення пенсій. Не я надо люблю. уменьшать пенсии, не надо, может быть, обращаться да. к МВФ. Блин, Давайте заходим. мы еще перейдем к монополистам. Вот продолжение темы господина Гордиенко по монополистам. Он назвал государственные монополисты. У нас есть еще монополисты основные, которые поставляют газ и электроэнергию. Так я могу сказать, еще почти год назад, будучи еще главой комитета в той Верховной Раде, я достаточно сильно копала, что же в складе тарифа. Я нашла людей, которые... На разбудовали... самом деле это важно, потому что а... никто не может понять, вот как сформирован тариф. Вот нам а, к, говорят, сожалению, к сожалению, и я вам могу сказать что когда президент был министром экономики он подал в верховную раду законопроект чтобы НКРЕ раскрывала склад тарифа для кабинета министров и могу вам сказать что месяц назад верховная рада проголосовала этот законопроект но почему-то в администрации президента положили на него вето поэтому на сегодняшний момент я думаю мы будем это продолжать так к чему я веду я нашла людей которые я говорила на всех каналах что я готова вместе с ними свить на суде что с того тарифа старого 40 процентов монополисты электроэнергии и газа воровали то есть если бы мы даже эту часть вычистили да на самом деле это огромная экономия 40 процентов которая давала возможность сегодня не повышать тариф кроме этого я вам хочу показать вот этот график это очень важно для людей насчет того почему люди сейчас смотрят вашу передачу потому что вот эта линия это есть средняя заработная плата по стране вы видите она ровная с 2013 -го года а вот это такие темные квадратики это изменение оплаты коммунальных услуг и это при том когда я взяла самый минимальный когда взяли что потребление семьи будет 200 метров кубических в месяц я вам могу сказать что ученые мне прислали письмо что в украине нет ни одного котла который бы и потреблял 200 метров кубических газа в месяц при теплой зиме то есть на самом деле мы подразумеваем, что будет большинство, ну будем говорить, максимально все сельское население. То есть мы самые беднейшие, которые сегодня, в общем-то, заставляем там на грани. платить по высокому тарифу. Ну мы не заставляем, это просто нереально. Еще раз говорю, мы не индексировали зарплату. Они при всей своей порядочности не могут платить. То есть они даже если отнесут все. Не, чтобы не остались ни есть, ни лечиться. Им это не покроет. И когда мы говорим о субсидиях, нужно сказать очень важный момент. Кабинету министров напомнить, что мы это отслеживаем о том, что они забыли внести изменения в бюджет, в котором они хотели выровнять. Они понимали, что это уже гораздо там больше будет людей, которые подадут на субсидию. Насколько я знаю, это не, не предусмотрели еще как минимум 3000 семей, и забыли внести изменения где-то в районе 400 миллионов подождите, гривен. Подождите, то есть компенсации людям не заложили в бюджет? А, не все. Не полностью. То есть на самом деле не все заложили, но там есть очень опасные моменты, и люди должны это знать. Почти в каждой семье mm -hmm. есть безработный. Если можно, давайте мы закончим. Вот Давай. я дам Хорошо. вам завершить мысль Хорошо. и перейдем да. к второму гостю. Почти в каждой семье есть безработный. А там предусмотрено, что только по решению комиссии в очень редких случаях, в исключительных, если в семье есть безработный, будет даваться какая-то часть компенсации. На самом деле, люди все это понимают, и э, вот это несоединение, огромное увольнение, безработица, и в это время это не считается компенсатором, вводите гражданские работы. Да? Вводите гражданские работы, платите какую-то минимальную зарплату и давайте возможность участвовать ну, Давайте в я просуммирую. В Две важные проблемы, которые наши гости только что затронула. Во-первых, что э, до сих пор частично не заложены деньги на компенсации тем, кто не может заплатить и вторая, за тарифы, кому они положены. И второе, что 40% тарифов, даже старых, они были не обоснованы. Одна фраза, как бороться с коррупцией. То, что очень коротко на ответ пана Горденко. Каждую хвилину. Кожну хвилину контролювати використання бюджетних коштів гарної влади не буває. Це і світова норма і фінансовий контроль в кожній країні називають фінансовою совістю. У нас, мабуть, її на хороша жаль, точка для нашого розговору.